Приветствую вас! Если вы ищете печь для дома или для бани в Санкт-Петербурге или Ленинградской области, приглашаем вас в один из 30 магазинов «Народный камин». Здесь представлено множество товаров, которые поделены на разные зоны. Сейчас у нас с вами лето, жара. Все хотят помыться, попариться. У нас представлены печи для бани в достаточно большом ассортименте. Печи представлены как из стали, так и из чугуна, также из нержавейки, либо какие-то необычные модели в каменных или в кирпичных облицовках. Если вы хотите получить ощущение бани, очень комфортное, с большим количеством мелкого легкого пара, у нас представлены модели с закрытыми каменками. Если вас все-таки интересует ощущение сауны, достаточно высокие температуры, либо вы просто хотите очень быстро нагреть парилку, чтобы помыться, у нас представлены конвекционные печи, которые позволяют быстро нагнетать высокие температуры в парильном помещении. Печи для дома – отопительные и отопительно-варочные печки. Начнем с печей с большим остеклением. Данные печи чаще всего устанавливают в гостиные больших домов, чтобы полюбоваться игрой огня, тем, как горят дрова, томным, приятным вечером. Также у нас присутствуют модели отопительно-варочные. Это мощные отопительные приборы, которые позволяют греть очень большие объемы воздуха. Один из их плюсов, заложенных в названии, это варочные поверхности. На данных печах на даче вы можете приготовить супчик, пожарить яишенку, потомить картошечку, ну и на крайний случай просто подогреть воды. А теперь посмотрим на печки длительного горения. Как вариант, одна из самых популярных и всем известных печек Булерьян. Такие печи имеют достаточно большой объем топки и позволяют гореть на одной закладке до 8 часов. Данные модели представлены как маленькие, так и очень большие. Ну и куда же без всем известных и популярных маленьких печек-буржуек. Сейчас это модели в основном со стеклом, с маленькими стеклянными дверками, также и с большими стеклянными дверками. Такие печи чаще всего ставятся в летние дачные домики, либо в маленькие бытовые помещения. Чугунные печи – это отдельный класс отопительных приборов. Данные печи как долго нагреваются, так и достаточно долго отдают тепло после того, как в них закончили гореть дрова. Тепло эти печи отдают мягкое, комфортное, которое излучается во все стороны вокруг печи. Также у нас в общем и целом в народе принято, что эти печи попросту служат дольше, нежели чем стальные конвекционные собратья. И изюминка – теплонакопительные печи в облицовке из натурального камня. Это уже действительно большие настоящие камины. Они долго остывают после протопки и действительно очень-очень красиво выглядят. Облицовки у нас представлены разных производителей, разного материала изготовления – мрамор, песчаник, известняк и так далее и тому подобное. Также у нас вы найдете отдельные каминные топки. Каминные топки из чугуна, современные каминные топки из стали. Опционально каминные топки бывают очень сильно разнообразные. Есть модели с подовым горением, с колосниковым, со вторичным дожигом газа. Также присутствуют модели со встроенным шибером. Кроме этого, вы у нас можете найти дымоходы, изоляцию, котлы, печное литье, баки, аксессуары для бани. Все, что необходимо для монтажа вашего нового отопительного прибора. Приходите к нам в магазины. Каждый сотрудник поможет вам с выбором печи, соберет комплектацию дымохода, подберет необходимую изоляцию, нарисует чертеж точно по вашим размерам. Весь выбранный комплект печи, дымохода и изоляции мы вам можем отгрузить прямо из магазина, либо оформить доставку прямо до вашего загородного участка. Выбрать у нас всегда есть из чего, потому что на складе всегда более 3000 позиций наименования печей, каминов и дымоходов. Приходите, будем рады вас видеть. Пока!